бывший муж Арнт Гольд во второй раз станет папой. Актер поделился счастливой новостью в соцсетях и показал свою беременную избранницу с округлившимся животом. У Жидкова уже есть не одна дочь, которую ему родила Арнт Гольд. По информации светских СМИ, Жидков и его новая избранница Лилия Соловьева встречаются больше года. Девушка Ивана быстро сумела найти общий язык с его дочерью. О свадьбе актера и его девушки акулы-пера пока не сообщили, а вот беременность Лилии – это уже подтвержденный факт. Жидков обнародовал фото своей беременной возлюбленной, которая позирует вместе с его дочкой. Еще на снимке запечатлена сестра Лиза. В подписи к памятному кадру Иван назвал Лилию матерью-героиней. Она довольно часто называет наследницу актера Машу своей дочерью. Теперь у них с любимым скоро будет общий ребенок.